Не надо задерживать дыхание. Версавия. Так страшно. Не надо. Мне страшно становится. Не надо. Куда его всасываешь, сердечко мое? Это кожа. Вот это сердечко, но вот тут тоже стоит. Но это же не тоже, не только, это же не кожа, не только кожа. Это еще кишечник, да? Вот как ты так делаешь? Офигеть. Версавия. Ты волшебница. Животик. Животик. Дыши, дыши. Тебе понравился твой день рождения вчера? Я тебя поздравляю еще раз с днем рождения. Я тебя очень-очень люблю. Я верю в тебя. Я знаю, что ты самая лучшая. Что ты самая сильная, самая умная, самая добрая. Самая прекрасная, любящая. Только тебе нужно еще постараться над своим поведением, да? А так все будет у тебя хорошо. Ты, главное, никогда не забывай Иисуса, никогда не забывай людей, которые тебе помогали, которые любят тебя, да? Которые хотят только хорошего для тебя. Нужно всегда уважать всех людей. Никогда ни над кем не смеяться, да, Версавия? Нужно уважать и любить людей, которые не такие, как все, не такие, как ты, потому что ты тоже особенная, да? Я считаю, что ты мое благословение. Я очень рада, что ты у меня здесь есть. Мы с тобой одни в этой стране, любимая моя. Я тебе хотела сказать, что я тебя очень люблю. Я хочу, чтобы ты потом смотрела это видео, когда ты вырастешь. Вспоминала. Я не знаю, когда это произойдет, но когда-нибудь это точно будет. Я тебя очень люблю. Ты моя прекрасная сердечко. Моя золотиночка. Моя любимая, моя самая красивая. Моя самая умная. Я очень рада, что ты у меня есть. Даже несмотря на то, что ты бываешь очень плохой. Я хочу, чтобы ты всегда знала Иисуса. Никогда-никогда не забывала про Него. Никогда. И не отрекала. Никогда. Я хочу, чтобы ты когда-нибудь, что ты действительно хочешь делать, помогать людям, быть пастором. Я верю, что ты будешь прекрасной актрисой. Я вижу твои таланты, твою красоту. Я хочу, чтобы ты всегда любила людей, никогда их не обижала, никогда никого не обижала. Даже плохих. И даже плохих, да. Господь потому никого не обижал. Бог сказал, моли. Еще я хотела сказать, чтобы ты всегда верила в себя. Спасибо за то, что ты меня любишь. И спасибо за все, что ты мне даешь. И спасибо за то, что ты за меня молишься, меня родила, меня кормишь и любишь. И учишь про Иисуса. И спасибо, что ты у меня есть. И я тебя очень-очень люблю. Ты всегда купаешь для меня всякие игрушки, декорации всякие для дома. И спасибо за то, что у тебя есть деньги на все. Я тебя очень люблю. Я тебя тоже очень люблю. Thank you, mommy, for all you have done for me. And thank you that you have almost sacrificed your life for me in the beginning when I was almost born, and thank you that you always loved me and you always taught me about God. Thank you, Jesus, that you helped my mom get me together and always love me and never break the love apart.
in our relationship. In our relationship. Mm-hmm. And thank you that you helped me be a really good girl and help other people and have feelings like so most people do feelings for other people and not be selfish. Mm-hmm. That's good. And what else? I love you. I love you too. And I always want you to be happy. Thank you so much. Amen. Amen.